Всем привет! Привет, кто меня на ютубе смотрит. Приветик, приветик, приветик. Добрый вечер. У нас сегодня начинается с этого прямого эфира, с понедельника. Начинается вторая неделя интенсива. Сегодня, ну, если так смотреть на статистику, да, и на реакцию после каждого эфира всех моих учениц, то сегодня такой достаточно сложный эфир, потому что будут расчеты, и я сама очень волнуюсь, потому что боюсь, чтобы все получилось хорошо, переживаю, чтобы вы сразу с первого раза все поняли. Потому что, как правило, в эфире мы разбираем какую-то одну тему, либо несколько меленьких тем. А в этом эфире мы разберем 3 большие темы, 3 крупные темы. Вот, и для меня это большая ответственность, чтобы вы после эфира все поняли и спокойненько продолжили свои расчеты, продолжили свое вязание, чтобы у вас это все было с большим удовольствием. Вижу, что вы здороваетесь, добрый вечер, позитивного настроения, спасибо, девочки. Давайте так, я сейчас... У нас будет 3 блока. Первый блок — это V-образный вырез, который я рассказывала уже огромное количество раз, просто, естественно, в любом изделии есть какие-то вырезы, и все равно приходится рассказывать это снова и снова. Также у нас будет следующий блок, это круглый вырез, потому что на спинке у нас круглый. Тоже рассказывала огромное количество раз, но сегодня я расскажу вам вырез укороченными рядами, то есть мы посчитаем немножко его иначе. Хочется вносить в каждый новый интенсив что-то новенькое, необычное, то, чего еще не было, поэтому вот решила вам рассказать такой вырез, и завтра вам покажу, как его вязать укороченными рядами. И третий блок — это будет расчеты скоса плеча, тоже покажу, как считаю скос плеча я, максимально легко и просто, без каких-то дополнительных расчетов, вот, но схематично расскажу также, как его вязать. Давайте так договоримся, что я рассказываю первый блок, ни на что не отвлекаюсь, внимательно все рассказываю, показываю, потом читаю ваши комментарии, если они есть. Рассказываю второй блок, тоже не отвлекаясь, и третий блок, не отвлекаясь. Но в то же время хочу сказать, если по ходу дела у вас будут какие-то вопросы, вы можете их задавать. Я просто их почитаю уже в конце. И также, если у вас есть вопросы по предыдущим домашним заданиям, либо вы запутались там, может, в каких-то ваших делах вязальных, тогда тоже пишите, тоже в конце эфира постараюсь на все ответить. Вот. Хочу сейчас максимально быстро дать вам информацию, чтобы все успеть. Вот, не хочется растягивать это на 1,5 часа. Девочки спинку дочки спинку и полочки связала, ждала сегодняшний день, чтобы начать вязать рукава. Ну вот мы сегодня с вами сделаем расчеты на вырезы, завтра эти вырезы свяжем, я покажу, как вязать круглый V-образный, как скос плеча вязать, а уже в среду мы сделаем расчеты на рукав, и в четверг мы начнем вязать рукав. Вот такой план на сегодня, на эту нашу вторую неделю. На третьей неделе мы довяжем рукав, я покажу, как вязать аккад, рассчитаем вот этот воротник, шальку, у кого она будет, свяжем воротник, шальку и сошьем наши изделия. И 4-я неделя это будут какие-то дополнительные, наверное, видеоуроки, какая-то информация, может быть, что-то у вас будут какие-то вопросы, дополнения. Уже потом, после 3 недель, посмотрим, что я могу вам рассказать еще в рамках этой темы. Добрый вечер, даже без эфиров соскучилась. Добрый вечер. Ну все, давайте не будем лишнего болтать. Как раз я подождала, пока все желающие присоединятся. Переверну камеру и начнем делать расчеты. Мне кажется, что эти расчеты мы будем делать очень долго. Я же говорю, переживаю, чтобы я все успела. Но с другой стороны, когда мне так кажется, обычно мы заканчиваем быстро. Думаю, что так и получится. Все, готовы? Готовы. Переворачиваю камеру. Если будут вопросы, задавайте по ходу дела, но отвечу я на них в конце. Так, у меня тут все нормально, все держится. Так, сейчас я, может, вот так вас немножечко пока переверну. И эту камеру тоже. Так. Так. Сейчас я тут все настрою, подниму вас, чтобы вам было все хорошо видно. Добрый вечер всем, кто присоединяется. Так, сейчас я положу листочек, так, чтобы тоже вам было все хорошо видно.
Вот так на ютубе видно, теперь в инстаграме подправлю. Так, отлично. Ну вот, вроде все видно. Еще можно чуть-чуть капелечку поднять. Вроде все видно, все хорошо. Я буду говорить не очень громко, потому что, когда говорю громко, на ютубе потом плохой звук. Ты меня хвалила за домашки, было так приятно. Ну, те девочки, которые выполняют домашки отлично, хорошо, я, естественно, всегда об этом пишу. Давайте начнем. Вот мы с вами всегда работаем с вот этой нашей выкройкой. Таблицу мы уже не используем, которую мы заполняли, использоваться только вот этой выкройкой. Смотрите, первым делом я буду делать расчеты для своего V-образного выреза. Вот он выглядит у меня так. Я сразу отметила 3 мерки, которые мы должны переписать с нашей выкройки вот сюда. Давайте посмотрим, из чего состоит этот V-образный вырез. Сейчас я себе тут еще шпаргалки пододвину, чтобы тоже мне было хорошо видно. Первое, это ширина нашего выреза. Вот ширина выреза 20, поэтому я ее тихонечко перепишу сюда. 20. Это как раз ширина выреза от начала кардигана до до конца. Это та дырочка, грубо говоря, в которой будет находиться наша шея. Также нам нужна ширина планки. Ширина планки у меня 4 сантиметра, вот переписываю сюда 4. И также нам нужна высота выреза, нашего выреза шалькой, у меня это 35 сантиметров, поэтому сюда записываю 35. Вот так. Смотрите, по поводу шальки. Мы по спинке, помните, отнимали ширину планки, ширину обвязки, а по переду не отнимали, потому что у нас вот тут вот будет находиться пуговичка, и в этом месте планка, она как бы расширяется, раскрывается, и за счет этого вырез получается вот ровно 35 сантиметров, то есть не нужно никакую планку к ним прибавлять. Лучше оставьте так. Если вы сделаете 35 плюс 4, то вырез будет великоват. Это уже по своему опыту говорю, поэтому оставляем так. Все, больше нам ничего не нужно. Эту выкройку мы можем отложить. Давайте теперь запишем остальные данные, которые нам пригодятся для расчетов. Ну, давайте зелененьким буду рисовать. Подождите, еще одна мерка, которая мне нужна. Я вот сейчас посмотрела. Смотрите, это длина нашего плеча. Вот она. Длина плеча, это тоже мы измеряли ее вместе с обвязкой, вот она у нас 15 сантиметров, поэтому тоже запишу ее сюда, мне она будет сейчас нужна. Давайте теперь посчитаем оставшееся, что еще нам тут нужно. Посмотрите, первым делом я хочу переписать ширину планки с двух сторон. У меня планка, естественно, с этой стороны тоже будет 4 сантиметра и с этой 4 сантиметра. Смотрите, еще какой вопрос девочки мне задавали. У нас воротник шалька, естественно, он кверху расширяется. Вот даже тут на выкройке хорошо видно, что он здесь гораздо шире, чем планка. Нормально, все в порядке. Мы здесь считаем четко по планке, и если даже у вас не будет воротника шальки, вы тоже будете делать расчеты так. Но потом, когда мы этот воротник сошьем, он у нас будет тут хорошо объемно лежать. Пока мы чисто схематично везде записываем 4 сантиметра, и этого нам для расчетов будет достаточно, поверьте, не нужно тут ничего увеличивать. Поэтому я сюда переписываю 4 и сюда переписываю 4. Теперь мы можем спокойно посчитать ширину нашего выреза без планки. То есть от полочки до полочки. Вот от этой точки до этой точки. Я рисую себе эту линию, и давайте тут рядышком буду считать. Как это посчитать? Мне кажется, легко это сделать. 4 плюс 20 и плюс 4. Но я запишу, чтобы вы понимали. 4 плюс 20 плюс 4 у меня получилось 28. Это ширина моего выреза. Вот сюда записываю 28. То, что мы будем использовать сейчас и что мы будем рассчитывать. Дальше двигаемся в сторону. Также нам нужно узнать ширину вот эту вот плеча. То есть нашей полочки, да, мы же должны понимать, сколько полочку нам убавлять, до какой ширины. Это тоже легко посчитать. Давайте я запишу 15 минус ширина планки, минус 4. У меня получилось 11. То есть 11 сантиметров будет наша ширина плеча, ну, длина плеча, да, без обвязки. Если вязать планку вместе, как вывязывать часть воротника по спинке? Вы вяжете воротник тогда отдельно вверх, а потом его по спинке сошьете вот так вот.
Дальше смотрим, что еще нам нужно посчитать. Также нам необходимо посчитать вот эту вот ширину. То есть ширину от края планки до ее края сверху, вот эту часть. Давайте я, наверное, вот так вот нарисую, да, вот эту часть, чтобы знать, сколько петелек нам нужно убавить. Как это считается? Смотрите, я беру общую ширину моего выреза 28, давайте я запишу сюда, отнимаю ширину планки, потому что ее мы не учитываем, и делю на 2, потому что у меня две стороны, две полочки. 28 минус 4, 24, делю я на 2, у меня получается 12. То есть вот эта часть у меня будет 12 сантиметров. И зная, сколько сантиметров эта часть, я переведу ее в петли и узнаю, сколько петель мне нужно убавить по моему V-образному вырезу. Если это все записать, вот, да, тут много всего, можно потеряться, поэтому если записать вот так вот все, вот V-образный вырез наш, если записать это все так достаточно грубо, то мы имеем глубину нашего выреза, имеем ширину нашего выреза, в принципе, больше нам ничего не нужно. Из этого всего я могу переписать, что глубина моего выреза 35 сантиметров, а ширина моего выреза 12 сантиметров. Мы только что это посчитали. В принципе, все, больше нам для V-образного выреза ничего не нужно. Но чтобы это узнать, естественно, нам нужно посчитать некоторые другие значения. Я записала плотность своего вязания, ширина, высота. Давайте теперь посчитаем, сколько в петлях и в рядах вот эти наши значения. В ширине мне нужно посчитать, сколько петель, 12 сантиметров, чтобы узнать, какое количество петель мне убавить. В высоте мне нужно посчитать, сколько рядов глубина моего выреза, чтобы знать, за какое количество рядов мне нужно убавить вот это количество петель. 10 я умножаю на 12 и делю на 8, у меня получилось 15. То есть 15 петель. Давайте я, наверное, запишу тоже здесь. 15 петель мне нужно убавить с каждой стороны моей полочки. Здесь 35 я умножаю на 14 и делю на 5, у меня получилось 98 рядов, то есть мне нужно за 98 рядов убавить 15 петелек. Я сюда записываю тоже 98 рядов. Вот так. В принципе, все, больше никакие данные нам не нужны. Девочки, я сначала сделаю расчеты, а потом почитаю все ваши вопросы, чтобы сейчас не сбиться. Итак, давайте запишем самое главное, что нам нужно сейчас выяснить. То есть за 98 рядов, сразу пишу, сколько это пар, у меня это 49 пар, потому что удобно убавлять в лицевых рядах, хотя в принципе можно убавлять и в изнаночных, и в лицевых, но я как-то предпочитаю считать в лицевых рядах. За 98 рядов нам нужно убавить равномерно. Это очень важно, потому что у нас вырез V-образный, я всегда в своих видео это подчеркиваю, то есть нам нужно четко через равное количество сантиметров убавлять наши петельки, чтобы получился ровный V-образный вырез. Нам нужно равномерно убавить 15 петель. Как теперь это посчитать? Мы берем ряды, я сразу буду брать лицевые ряды, 49 мы делим на 15, у меня получилось 3,2, я это все дело округлила до 3, и это значит, что мне нужно в каждом третьем ряду убавить одну петельку. Одну петельку я убавляю с одной стороны, и одну петельку я убавляю с другой стороны, чтобы у меня был четкий, ровненький V-образный вырез. Я сразу могу нарисовать для себя 49 клеток, прям вот здесь и зарисую. Завтра мы давайте с вами все это запишем в план нашего вязания, пока просто сделаем расчеты. Значит, рисую я 49 клеточек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Это будет 9. 1, 2, 3,
4. Вот 49 моих клеточек. Вязать я буду слева направо, сверху вниз. И мне теперь нужно каждую третью клеточку обозначить, ну, каким-то символом. Я точечкой обозначаю. Сразу в самом начале внизу мы сразу убавим петельки, то есть наш V-образный вырез начнется снизу. Я ставлю первую точку, а потом я буду ставить точки в каждом третьем ряду. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. И пошла-поехала считать свои ряды. У меня всего должно получиться 15 клеточек, ой, 15 точек, простите, потому что мне нужно убавить 15 петель, то есть убавки нужно сделать 15 раз. Давайте вот тут вот остановимся и посчитаем количество точек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отлично, все, 15 точек у меня есть, значит точка это минус 1 петля. И вырез у нас получится четкий V-образный. Почему у нас тут осталось такое количество рядов большое? Потому что у нас тут был остаток 3,2. Эти 0,2 мы округлили до целого числа, до 3, и у нас, да, будет какое-то количество рядов показано просто прямо вверх. Это не страшно, нормально, лучше сделать так, чем делать убавки как-то хаотично. Давайте теперь, это простой у меня пример в каждом третьем ряду, давайте теперь разберем какие-то более сложные примеры. Я решила вам это записать, потому что уверена, что такие ситуации будут попадаться. Итак, давайте я тут запишу, что это просто примеры, это не моя сейчас ситуация, это разбираем, что может произойти. Смотрите, давайте посмотрим, как увеличивать вот эти вот рядочки. Если у вас получилось 3,1, 3,2, 3,3, то вы тогда округляете до 3. То есть у вас получится в каждом третьем ряду убавки ваши. Давайте запятые тут поставлю другим цветом. Если у вас получилось, например, 3,4, 3,5 или 3,6, тогда вы это все можете округлить до 3-4, то есть в каждом третьем-четвертом ряду у вас будут убавки, то в третьем, то в четвертом. Сейчас мы этот момент тоже разберем. И также, если у вас получается 3,7, 3,8 или 3,9, ой, как у меня отлетел эффектно фломастер, то вы делаете убавки в четвертом ряду, то есть в каждом четвертом ряду вы это все дело округляете. Смотрите, у вас, естественно, не обязательно будет троечка, у вас может быть 5,1, 10,8. Если 1,6, то вот смотрим, если 1,6, значит у нас убавки в каждом первом-втором ряду. Смотрим только на десятые части, троечки это мое значение. Если 2,9, вот ваше, значит, значение, значит в каждом третьем ряду у вас будут убавки. Здесь в каждом четвертом, в каждом третьем понятно, это вот мой случай, давайте я, наверное, поставлю стрелочку. А давайте разберем вот этот сложный случай, что значит в каждом третьем, четвертом ряду, как это понять. Смотрите, можно здесь сделать 3 варианта, и 3 варианта мы разберем. Саша, привет, может получиться убавки в каждом ряду? Конечно, может, 100% бывает и такое, это нормально. Я здесь нарисую просто чисто на глаз по 20 клеточек, просто чтобы вам показать, то есть предположим 20 рядов, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, просто так чисто на глаз показать вам, какие могут быть варианты, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И третий вариант, который может быть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Может быть, там у меня не по 10 клеточек получилось, но опять не имеет значения. Итак, мы сначала чередуем, как делала здесь я в каждом третьем ряду, но здесь мы будем чередовать третий, четвертый, третий, четвертый. Смотрите, вот мы ставим сначала точку в первом ряду, отмечаем 1, 2, третью клеточку, 1, 2, 3, четвертую, 1, 2, третью, четвертую. 1, 2, третью, неправильно, да, я немножко нарисовала. Так, давайте разберемся все-таки, а то вы будете спрашивать. Третья, 1, 2, 3, четвертая, 1, 2, третья, 1, 2, 3, четвертая. Вот тут будет четвертая точка. 1, 2, третья и четвертая и так далее. Вот тут нету точки. Давайте, наверное, синим, потому что вы будете спрашивать.
Что не так? Ну вот, смотрите, то есть мы делаем третий, четвертый ряд, третий, четвертый и чередуем третий, четвертый ряд. Тогда у вас получается очень правильный, красивый V-образный вырез, настоящий вот такой вот ровненький. Это правильно, я тут ставлю плюсик. У вас может быть вариант, например, вы хотите сначала в третьем ряду, потом сразу в четвертых рядах делать убавки. Ну вот как это можно обозначить? Ставим точку, то есть вы сначала раз, два, третий, раз, два, третий, раз, два, третий, а потом в четвертых, раз, два, три в четвертом, раз, два, три в четвертом и так далее. Смотрите, что тогда получится. Вы когда делаете убавки в третьем, то есть у вас будет идти, ну, такое достаточно резкое убавление, а потом вы стали делать убавки реже, и у вас вырез будет выглядеть примерно вот так, то есть он будет ломаный. Здесь у вас были убавки в третьем, а здесь в четвертом. Я считаю, что это некрасиво и неправильно, поэтому мне кажется, лучше так не делать, лучше выбрать вот этот вариант. И еще один вариант, если вы, например, будете делать в каждом четвертом, а потом в каждом третьем. Тоже давайте я проставлю точки. Раз, два, три, четвертый, раз, два, три, четвертый, раз, два, третий, третий, третий и так далее. Тогда получится все наоборот. Тогда получится у вас сначала такой достаточно узкий вырез, а потом он будет расширяться у вас кверху. Если вы сначала тут будете в четвертом, а потом в третьем каждом ряду. Я тоже считаю, что это не очень красиво, поэтому ставлю прочерк. И вот этот вариант, мне кажется, идеально верный, идеально правильный. И если у вас вот такая ситуация, то выбирайте вот такие вот убавки. Хотя это тоже на ваше усмотрение, вы можете выбрать что-то из этого. Если у меня не осталось лишних клеточек, тогда, значит, делайте меньше. Значит, не делайте, например, в каждом четвертом, а в третьем, четвертом попробуйте. Либо, если там не хватает 1-2 клеточек, ну, увеличьте вы на 2 рядочка ваше изделие, ничего страшного. Ну, вот примерно так. Это V-образный вырез. Если есть вопросы, задавайте. Сейчас я почитаю, что вы пишете, и мы перейдем дальше к круглому вырезу. И напишите, все ли понятно. Можно шальку на дочкин кардиган делать не буду. Можно сделать на своем кардигане домашку по воротнику. Можно, если у вас воротника шальки не будет, вы просто пишете воротника шальки нет, и я ставлю домашку как выполненную. Я уже все связала до выреза, ждала очень этот эфир. Отлично. Меня тоже волнует вопрос, не будет ли слишком широким вырез по спинке, если будет воротник. Хочется сзади, чтобы он был как бы на стоечке. Вот если вы сделаете все так, как говорю я здесь, то есть возьмете чисто ширину вашей планки, у вас будет как раз сзади как стоечка. Сейчас мы еще разберем. Так, продолжим тогда запись. Так. Нет, 20 сантиметров ширина выреза, все правильно, я все правильно записала. 20 тут и 20 тут. Так, давайте это теперь уберем, вроде нам тут больше ничего не нужно, убираю я нашу выкройку. Давайте теперь разбираться, что нам нужно здесь еще дополнительно посчитать. Естественно, я сюда перепишу вот эти вот свои значения по 4 сантиметрика, да, с каждой стороны. Как-то я странно этим же зеленым цветом, мне кажется, будет непонятно. По 4 сантиметрика с каждой стороны, 4 тут, 4 тут. Если мы сделаем полностью, посчитаем ширину нашего выреза от плеча до плеча, от вот этих двух точек, тогда у нас получится, давайте тут тоже рядом запишу, 4 плюс 20 плюс 4, 28. Записываю я сюда 28. Также мне нужна еще ширина моего плеча, снова не тем цветом, да, ширина моего плеча. Записываю я 15 минус 4, получается 11. Я все это повторяю, чтобы вы потом могли спокойно открыть эту часть и понять, что откуда взялось. 11. И также, смотрите, мне еще нужна глубина моего выреза конкретно до вот этой точки, то есть вместе с обвязкой. Вот эта часть, давай, опять не тем цветом, да что ж такое. Вот эта часть, давайте тоже ее посчитаем. Это будет 2 плюс 4. Она у меня 6 получается. Записываю сюда 6. Давайте я, наверное, тоже обведу 28, 11 и 6. Ну, понятно, да? И что еще мне здесь нужно, так это вот эту штучку.
вот эту штучку, как бы так ее правильно записать. То есть от начала моего выреза до серединки выреза. Вот эта часть, чтобы я понимала, сколько всего мне нужно убавить с каждой стороны выреза. Как я это считаю? Я просто 28 делю на 2. Это легко. У меня 14 получилось. Значит, сюда записываю еще 14. Вот так. Все супер, отлично. Теперь давайте... Так. Девочки, секундочку. Ага, все правильно. Теперь давайте все это посчитаем в петлях и в рядах. Вот я записала снова свою плотность. Давайте посмотрим, что конкретно нам нужно. Я еще раз нарисую этот самый вырез, чтобы вам отметить только то, что касается нашего выреза. Снова это глубина. Глубина у меня 6, и это вот эта часть, ширина выреза, половинка, у меня это 14. Все, больше нам ничего не нужно. Считаем здесь, значит, мне нужно посчитать ширину, сколько 14 сантиметров петель, и высоту, сколько 6 сантиметров у меня рядов. Это вырез по спинке. Вы точно таким же образом делаете расчеты на вырез по переду, если у вас по переду круглый вырез. Один в один, только у вас тут будет, конечно, глубже, чем 6 сантиметров. 10 я умножаю на 14 и делю на 8, у меня получилось, там, по-моему, 16,5, что-то такое получилось. Я до 17 округлила, вот у меня, или 17,5 у меня, по-моему, получилось. Округлила до 17, то есть в любом случае тут должно быть целое число какое-то. Значит, у меня 17 петель будет, половинка моего выреза. 14 я умножаю на 6 и делю на 5, у меня получилось 16. Вот здесь я советую брать сразу четное число рядов, чтобы было удобно закончить полочку изнаночным рядом и в лицевом петельке закрыть. Значит, 6 сантиметров это у меня 16 рядов. Вот все, что мне нужно. То есть мне нужно, давайте еще раз это запишем, как и при V-образном вырезе. Мне нужно убавить, но тут уже наоборот неравномерно, потому что у нас вырез круглый. Мне нужно убавить 17 петель за 16 рядов. И я в скобочках напишу, что это 8 пар лицевой плюс изнаночный ряд. Сразу я нарисовала себе вот тут вот такую круглую горловинку. И по этой круглой горловинке мы сейчас будем все зарисовывать. Смотрите, нам нужно поделить половинку выреза на 8 этапов. То есть за 8 этапов, за 8 поворотов туда-назад мы будем вязать наш вырез. Значит, я делю эту часть на 8 частей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще раз считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отлично. С этой стороны все симметрично. Вот так. И здесь я тоже могу посчитать свои 8 пар для того, чтобы считать количество убавленных петель. Но самое важное, что нам нужно здесь понять, что здесь сразу вот в этом месте внизу мы убавляем по прямой. У нас тут прямая такая полоса, нам нужно сразу убавить какое-то определенное количество петель. Как понять, сколько петель убавить? Смотрите мою шпаргалку. Я тоже ее все время в разных эфирах говорю, рассказываю о ней, поэтому можете пользоваться. Это то, что я наработала своим личным опытом. Это не какая-то теория из книжки, это просто моя практика. Я вам просто советую. Если вы не хотите этим пользоваться, можете не пользоваться. Просто какая-то такая мини-помощь. Смотрите, если у вас глубина выреза до 10 сантиметров, как раз это мой случай, потому что у меня вырез 6 сантиметров, то посерединке мы оставляем примерно 5-7 сантиметров, закрываем по прямой. Если глубина выреза 10-15 сантиметров, в центре вы оставляете примерно 4-5 сантиметров. Если глубина больше 15 сантиметров, значит в центре вы оставляете 3 сантиметрика. Тогда будет такой достаточно круглый, красивый, аккуратный вырез. Я себе записываю здесь петли ширины, чтобы посчитать тут же сантиметры, чтобы посчитать, сколько петель конкретно в центре мне нужно закрыть. Моя ширина 10 петель 8 сантиметров. И я здесь, так как вот это мой вариант до 10 сантиметров, я здесь решила себе оставить 7 сантиметров. Вы можете взять 5, 6 или 7. У меня малипусечный вырез, значит я беру побольше, 7. И сюда записываю 7 сантиметров. Мне нужно узнать, сколько же это петель.
10 я умножаю на 7 и делю на 8, у меня получилось 8 петель. То есть 8 петель мне нужно убавить вот тут по центру. Если я вот так вот запишу, у меня тут получится 8 петель. Но так как у меня две стороны, мы будем записывать, вязать, да, вернее, сначала одну сторону, потом другую, то я просто 8 делю на 2, я думаю, это будет вам понятно, и записываю тут 4 петельки и тут 4 петельки. Здесь может получиться нечетное количество, например, 9. Тогда вы записываете 4, 1, 4. То есть здесь по центру вы можете закрыть и нечетное, то есть не имеет значения, будет у вас 8 или 9. Как тут получается, так и записываем. Смотрите, чтобы у нас получился аккуратный круглый вырез, не какой-то там трапециевидный, прямоугольный, я не знаю, какой-то там вычурный. Нам нужно от большего убавлять к меньшему. Здесь убавить побольше петель, а чем выше мы будем продвигаться, тем петель мы должны убавить меньше. Смотрите, тут мы сразу убавляем 8 петель. Я обычно тут записываю все карандашиком. Внимательно смотрю, что у меня получается, потом ластиком стираю и что-то исправляю. Как правило, с первого раза у меня не получается все 17 петель. Тут нам нужно убавить 17 петель и тут 17 петель. У меня, как правило, с первого раза не получается все вот четенько записать. Поэтому берем карандашик и считаем. Так как я посчитала уже заранее, буду просто записывать. Смотрите, здесь я... Так как у меня тут 8 петель, здесь я возьму, например, убавлю сразу 4 петельки. Мы здесь будем вязать укороченными рядами, то есть мы будем убавлять только в одном лишь лицевом ряду, а изнаночный ряд мы не будем трогать, мы будем поворачивать вязание и вязать назад. Завтра я покажу, как это делать. И тут я буду считать, то есть всего мне нужно убавить 17 петель. Первый раз я убавила 4 петельки. У меня, значит, остается убавить 13 петель. Дальше, второй раз я убавляю снова 4 петельки. Мне остается убавить 9 петель. Дальше я снова иду к меньшему. Я беру троечку. 9 минус 3, мне нужно убавить 6 петель. Дальше я беру 2 петельки. 6 минус 2, мне нужно убавить 4. Дальше я беру 1. 4 минус 1, убавить 3. Еще раз 1. 3 минус 1, убавить 2. Еще раз 1. 2 минус 1, убавить 1. И 1 минус 1, все, петельки я все убавила. Какие тут могут быть вариации? Вы можете, например, вам очень важно, чтобы были заполнены все ряды. Когда мы будем вязать поворотными рядами, вы заполняете все. У вас тут не должно быть 0, например. Вы всегда везде должны убавлять. Если вы вяжете вырез на спинке, у вас тут все получится. Если вы будете вязать вырез по переду, и вырез у вас будет глубокий, сантиметров 15, то у вас не получится распределить петли так, чтобы все ряды были заполнены какими-то убавками. Если так не получается, значит, вы открываете мои другие видео, где я рассказывала про круглый вырез, и делаете расчеты по тем видео. Я скину ссылку в канал Telegram, чтобы вы четко посмотрели те видео. Пока мы делаем вырез по спинке. Какие тут могут быть варианты? Вы можете, например, записать 4, 3, 2, 2, 2, 1, 1, 1. Или вы можете записать 4, 4, 4, 1, 1, 1. Ну вот как-то так. То есть от большего мы идем к меньшему. Для того, чтобы проверить, как это все выглядит, я беру обычно листочек в клеточку и рисую этот самый вырез. Смотрю, как он у меня ложится. Он должен лечь красивой, ровной, полукруглой линией. Он не должен быть какой-то слишком ломаный, какой-то, я же говорю, в виде трапеции. Вот надо, чтобы он был вот такой кругленький. Давайте посмотрим, как это все зарисовать. Смотрите. У меня по центру идет 4 петельки, это только половинка моего выреза на рисунке. Значит, я рисую 4 клеточки, поднимаюсь наверх. Дальше снова 4 убавляю, рисую 4 клеточки, поднимаюсь наверх. 3 убавки, рисую 3, поднимаюсь наверх. 2 убавки, поднимаюсь наверх. И 4 раза по одной петельке. 1, 2, 3 и 4. То же самое симметрично мы можем сделать и с этой стороны. 4 петельки. 4 петельки, 3 петельки, 2 петельки и 4 раза по одной. 1, 2, 3, 4. Вот так выглядит мой вырез по спинке. Мне кажется, он красивенький, все аккуратненько, ровненько. Завтра покажу, как его вязать. Вот вы можете также нарисовать, и самое главное, тоже скиньте мне, если вы нарисовали, чтобы я посмотрела, как это выглядит. Все, вырез круглый мы посчитали. Давайте теперь разберемся с нашими
скосами плеча. Сейчас я открою свою шпаргалку. Разберемся со скосом плеча. Вот как выглядит это по переду, по спинке все то же самое, абсолютно одинаково, просто на рисунке, мне кажется, более наглядно. Вот эти вот оранжевые части, это тот самый скос плеча. Это когда мы плечо вяжем не прямо, а немножко под углом, для того, чтобы он анатомически правильно сидел на нашей фигуре. Я сразу тут записала, уже не буду 125 раз вас мучить и переписывать, что ширина моего выреза 28 сантиметров, 11 сантиметров это мое плечо. Записала я свою ширину, и давайте сразу тут посчитаем. 11 сантиметров мое плечо и 28 сантиметров это ширина моего выреза. Ширина выреза у меня получилась 35 петель, а здесь 14. Кстати, да, заметьте, что тоже это нужно будет еще проверить. Важно, чтобы вот эта 35 цифра совпадала с тем, что у меня находится здесь. Вот половинка моего выреза. Тут у меня 17, а тут 35. Как вы видите, не совпадение, потому что должно быть 34. Значит, скорее всего, здесь я убавлю еще одну петельку для того, чтобы у меня получилось все четко как нужно. И сделаю тут 9 петель. Вот, скорее всего, будет у меня так. Обязательно это проверяйте. Как теперь проверить, что у нас там со спинкой, что у нас конкретно по петлям и вот с тем, что сейчас получилось? Давайте я посчитаю. Смотрите, у меня плечо 14 петель, то есть я записываю 14 плюс 35 петель мой вырез получается. И плюс 14 петель еще одно мое плечо. У меня получилось 63 петельки. Мы должны эти петли сравнить с тем, что у нас есть уже сейчас на спинке. Моя спинка, давайте откроем расчеты. Я тоже внимательно это все проверю. Сколько у меня спинка. Сейчас, где мои тут расчеты со спинкой. Проверим, посмотрим. Вот моя спинка, смотрите, ширина спинки у меня 63 петельки. Совпадает? Совпадает. Отлично, значит, все в порядке. Спинка у меня тоже 63 петельки, и вот эти два значения должны совпасть. Если что-то не совпадает, значит, мы корректируем либо ширину выреза, либо ширину плеча, то есть что-то тут просто меняем, вот просто тупо меняем, даже если оно не получается по сантиметрам. Потому что спинку мы уже посчитали, все связали, и нам нужно на эти петли сейчас и выйти. Посчитали, отлично. Как я вяжу скос плеча? Я не считаю в сантиметрах, я не считаю какими-то там супер формулами, я просто, тоже это мой практический опыт, то, что делала я много раз, и то, что хорошо работает, то, что всегда выглядит отлично. Я ориентируюсь на толщину своих спиц, вот как бы это странно ни звучало. Если у меня спицы 2-3 миллиметра, тогда я петли, все петли моего плеча, давайте я буду так писать, петли плеча. Петли плеча я делю на 5 частей. Вот тупо у меня здесь 14, значит я 14 делю на 5 частей. Они могут быть не обязательно равными, они могут быть просто немного схожими. Если у меня спицы 3,5-4,5 миллиметра, то я петли плеча делю на 4 части. Если у меня спицы 5-6 миллиметров, 5-6, то я петли плеча делю на 3 части. Если у меня спицы более 7 миллиметров, я петли плеча делю на 2 части. Давайте посмотрим, что происходит у меня. У меня спицы 5 миллиметров. У меня спицы 5 миллиметров. Значит, что мне нужно делать? 5 миллиметров я петли плеча делю на 3 части. Значит, 14 петель плеча, то, что мы с вами сейчас посчитали, я делю на 3. И что у меня получается? Да, тут могут быть не целые, в смысле, тут должны быть целые, могут быть неравные части. Я себе записала 4 плюс 5 плюс 5. Так как мы будем делать развороты туда-сюда, значит, у нас количество рядов здесь будет 6. 6 рядов. Нам нужно связать и повернуть, связать и повернуть. Вот это количество мы умножаем на 2. Делим на 3 части, значит, всего 6 рядов. Записываю, что мой скос плеча у меня будет 6 рядов, и это 3 пары
3 пары лицевой плюс изнаночный ряд. Все, больше мне ничего не нужно. Здесь я нарисовала для вас вот такую вот интересную картиночку, как раз, надеюсь, хватит времени, чтобы разобрать, чтобы показать технику вязания скоса плеча. Мы сейчас не трогаем наш вырез, завтра я покажу, как это все совмещать с вырезом. Естественно, тут будут убавки еще и по вырезу. Я сейчас хочу разобрать просто технику вязания чисто скоса плеча. Смотрите, я буду делать повороты 3 раза, то есть у меня вот я тут нарисовала себе даже такие отметочки, давайте я их разукрашу. У меня будет первый поворот, второй поворот и третий поворот. Мы сначала вяжем одно плечо, потом мы вяжем другое плечо. Давайте сначала разберемся с этим плечом. И точно так же распределяю вот эти петли 4, 5, 5. То есть мы сначала на 4 петельках повернем, потом на 5 и потом еще раз на 5. Тут можно как угодно, можно записывать 5, 5, 4, можно 4, наоборот, 5, 4, 5. Не имеет значения, тут в принципе сильно разницы нет никакой. Смотрите, что мы делаем. Вот мой первый лицевой ряд. Я, значит, вяжу свое плечико, начинаю вязать, естественно, как обычно, справа налево. Вот я его себе вяжу, довязала до этого места все эти петельки. У меня это 14 петель. Довязала я до этого места, и я, естественно, тут сделала какие-то убавки в вырезе, будь то V-образный или круглый, не имеет значения. Скос плеча мы делаем и по переду, и по спинке. Разворачиваю, тут я сделала какие-то мне нужные убавки, разворачиваю и довязываю вот до этой точки, оставляя тут 4 петельки. Все, дальше я не вяжу. То есть у меня довязанная эта часть, 4 петли у меня остается на спицах. Вот 4 петли. Я снова разворачиваю и вяжу следующий свой лицевой ряд. Вот третий. Связала, тут у меня получаются какие-то убавки по вырезу. Я сделала их, повернула и довязываю теперь до вот этой части. До вот этой. То есть у меня тут остается 4 петельки на спицах первые, и добавляю я еще 5 петель, они у меня просто остаются нетронутые. Всего у меня петель 14 петель на спицах, всегда. Просто какие-то петли мы вяжем, какие-то нет. Значит, мы дошли сюда, поворачиваем и провязываем наш следующий 5-й лицевой ряд, делая тут тоже какие-то убавки по вырезу. Дошли до этого места, вяжем наш изнаночный ряд и провязываем мы тут уже все петельки, которые есть, абсолютно все. Вот мы сделали как раз 3 разворота, 2 разворота, да, получается. Дошли до этого места, и мы тут провязываем 5 петель, плюс 5 петель и плюс 4 петельки. И дальше уже будет наш следующий лицевой ряд, который мы тоже провязываем, как обычно, как привычно, справа налево. И в этом ряду мы уже петли закрываем. Закрыть петли. Вот так вяжется наш скос плеча. Как раз он будет выглядеть вот так. Дальше давайте разберем, что здесь. Точно так же у нас есть первый поворот, второй и третий. И здесь точно так же, только мы уже в зеркальном отражении записываем 4, 5, 5. Вот тут важно, чтобы было зеркально. Смотрите, здесь мы точно так же вяжем справа налево, естественно, как привыкли, наш первый лицевой ряд. Но в этой стороне мы заканчиваем вязание вот уже прям здесь. Все, остановились. Тут у нас остается 4 петельки на спице. Мы их не провязываем, просто разворачиваем наше вязание и вяжем назад второй наш ряд изнаночный. Тут тоже сделали какие-то убавки, которые касаются нашего выреза. Снова повернули вязание, вяжем наш третий лицевой ряд и довязываем вот до этого места, оставляя на спицах 4 петельки и 5 петелек, 4 плюс 5. Дальше поворачиваем вязание, вяжем наш изнаночный ряд, дошли до этого места, сделали какие-то убавки по вырезу, по V-образному или круглому. Снова разворачиваем вязание, вяжем наш 5-й ряд лицевой, и тут провязываем все петельки, все, которые есть на спицах. Мы здесь, получается, провязываем 4 петельки, 5 петелек и 5 петелек. Провязали. Дальше мы разворачиваемся, просто так вяжем наш 6-й изнаночный ряд, снова провязываем все петли и вяжем наш лицевой, провязывая все петли, и мы закрываем их. Закрыть петли.
Если мы посчитаем количество рядов тут и количество рядов тут, их будет что здесь 6, что здесь 6. Просто здесь мы первый ряд провязали просто так, а здесь последний. Но оно все симметрично и все хорошо смотрится. Все, девочки, я рассказала. Ура! Давайте теперь задавайте вопросы. Я почитаю пока, что вы пишете, переверну камеру и все, и будем прощаться. Фух, Сашенька довязала мужу свитер, получился больше. Как уменьшить водой? Ой, Анна, не знаю, девочки, правда. Я не экспериментировала так, я ничего такого не делала. У меня нет опыта, я просто боюсь что-то посоветовать. Не знаю. Спинку тоже скос плеча вывязывать? Да, спинка и вперед вяжутся вместе, в смысле не вместе, а и там вяжется скос плеча. Ну, тут у вас может быть V-образный или круглый. Я все рассчитала, сейчас смотрю, в некоторых местах твои цифры взяла, буду потом пересчитывать по ютубу, но все понятно. Отлично. По спинке, так, это девочки тут общаются по поводу вот этой спинки. Так, отлично. Ну что, вопросов нет, давайте я тогда переверну камеру, у нас еще есть 10 минут. На детском кардигане, да, тоже делать скос, тоже можете воспользоваться вот этими всеми штучками. Я, в принципе, во всех изделиях пользуюсь конкретно вот так. То есть я не смотрю там по сантиметрам, не смотрю, как-то, может, какие-то, знаете, есть официальные какие-то теоретические данные, я делаю вот так. Конечно же, если вам нужен специально какой-то большой скос плеча, вот вы хотите, чтобы вот прям вот совсем вот такие плечи были, тогда да, тогда вы посчитайте, сколько у вас сантиметров вы хотите, чтобы он был, посчитайте по вашей плотности вязания количество рядов. Я здесь посчитала, у меня 6 рядов, у вас может быть другое количество, но система будет точно такая же. Саша, подача материала очень доступная, спасибо. Ох, фух, я рада. Давайте переверну камеру, дам вам домашнее задание и все. Ура, я так рада. Правда, сейчас у меня видео разделилось на 2 части, и мне нужно будет его снова монтировать, и это будет снова очень долго. Ну ничего. Девушка не поняла про скос, если у нее вырез маленький по спинке. Смотрите, сейчас я переверну камеру, давайте я объясню. Тоже, да, частый вопрос, частая проблема с этим. Сейчас объясню. Хороший, кстати, вопрос. Спасибо, что вы отметили. Ой, мне кажется, что у меня тут лучше. На YouTube сегодня будет запись, да, будет, конечно. Я сейчас смонтирую это все, соединю в одно и опубликую. Так, вот я. Смотрите, по поводу вырезов и скоса плеча. В прошлом интенсиве, помню, тоже были с этим проблемы. Наш вырез и скос плеча друг от друга не зависят. Это просто две разные детали, которые так сложилось, вяжутся вместе. Но это не значит, что если у вас скос плеча больше, чем вырез, то значит там как-то правильно или неправильно. Либо наоборот, у вас вырез большой, а скос плеча малепусечный. Все нормально. Это все равно, что вязать, например, ну там спинку и вперед и думать, что спинка и вперед как-то, ну да, они взаимосвязаны. О, сейчас Санечек заметил. Я уже заканчиваю. Спасибо. Как-то да, они, конечно же, как-то взаимосвязаны. На ютубе видно будет Санька. Вот, но в то же время вы их вяжете абсолютно отдельно. Это две разные детали. То же самое касается скоса плеча и выреза. Это две разные детали, две разные части вашего изделия. Но так как так случилось, что это все находится вверху, то вы вяжете это все одновременно вместе. Завтра я покажу, как это делать. Я и V-образные, и круглые, скос плеча покажу. Все мы свяжем вместе, нарисуем клеточки, план вязания, все это отметим, не переживайте. Главное сейчас вот просто сделать расчеты, чтобы было более-менее понятно. Поэтому не обращаем внимания, если у вас скос плеча больше или меньше, чем вырез, это нормально. Вы считаете скос отдельно и вырезы ваши отдельно. Понятно или нет? Я вместо отпуска поехала в больницу с пневмонией, сижу и вяжу, теперь точно успею. Ой, Оля, выздоравливайте скорее. Саша, если планка не внахлёст, а стык в стык, отнимать 8,
по верху вы отнимаете ширину планки. Ширина планки у вас 4, значит вы отнимаете 4. Только здесь мы отнимали 8, потому что у нас стык в стык. А здесь же мы будем все равно по 4 вязать. Я думаю, что это логично, вы разберетесь. Я, как всегда, в конце эфира не успеваю. Ой, Катя, ты точно разберешься 100%. Уже такой, уже настолько долго и много ты со мной была в интенсивах, что ты прекрасно знаешь, как я все рассказываю, преподаю, преподношу, и ты все совсем справишься. Серьги очень красивые, спасибо, девочки, вам большое. Все понятно. Я забыла отправить ДЗ, еще в субботу было готово. Ну, ничего страшного, отправляйте чуть позже. Давайте я вам дам домашнее задание. Так, у нас сегодня понедельник, значит, вы должны будете сделать мне расчеты ваших вырезов и скоса плеча. Вот у вас будет 3 листочка, на которых будет вырез по переду, вырез по спинке и скос плеча. Скос плеча вы можете не делать, это не будет ошибкой. Вот в этом, по-моему, у меня нет скоса плеча, или есть, я уже не помню, или есть. Нет, по-моему, в этом есть кардигане, ой, свитере скос плеча. Но я, если честно, скос плеча не всегда делаю. Я делаю это в основном для каких-то заказов. Себе я делаю его не очень часто. Вот, но вы можете его не делать, если прям совсем не хотите. Но если вы его никогда не вязали, советую все-таки разобраться и сделать просто для того, чтобы вам было это понятно. Вот, домашнее задание сделать расчеты вырезов и скоса плеча. Домашнее задание прислать до 20 марта, это пятница. То есть у нас сегодня понедельник, у вас вся эта неделя, и вот следующая пятница сдать домашнее задание. Так, и что еще хотела сказать, если у вас круглый вырез, значит вы мне сдаете 2 круглых выреза, круглый по переду и круглый по спинке. Как делать круглый вырез по переду, я скину видео в канал Telegram, обязательно туда заходите и смотрите, слушайте мои аудио, голосовые сообщения. Кстати, вот тоже большая просьба, еще есть девочки, которые не добавились в Telegram, ни разу мне не написали, ни разу не сдали мне домашку. Меня это волнует, если вдруг вы меня слышите, эти девочки, которые не связались со мной в Телеграме, вы, пожалуйста, напишите. Даже если вы не будете вязать, вы мне можете написать, я вязать не буду, но вот я есть, все в порядке. Я переживаю, что вы ничего не видите, не знаете, и сидите, переживаете, обвиняете меня в том, что я там как-то не объяснила, ничего не понятно, и все плохо, и так далее. Просто я хочу понимать, что вы все видите, все знаете, но есть какая-то причина, по которой вы не вяжете. Опять-таки, объяснять причину мне не надо, все взрослые люди, и я совершенно спокойно к этому отношусь, если у вас есть другие дела. Никто вас из интенсива никуда не выгонит. Так, и что еще хотела сказать. И обязательно заходите в канал Telegram, потому что там много голосовых сообщений, там много разных, ну немного, там немного разных полезных видео. То, что я дополнительно давала, там, например, какие-то расчеты, как сделать. Там много есть ответов на частые вопросы. Есть мои какие-то замечания, есть мои рекомендации, пожелания, есть моя поддержка, поэтому обязательно заходите, слушайте, читайте, смотрите, это важная часть нашей работы. Я как-то делала там опросы, и оказалось, что там только 250 человек реально видят, читают мои записи. В интенсиве у нас, по-моему, 354 человека. Вот представьте, 100 человек где-то летают в воздухе, я не знаю, они где-то то ли потерялись, то ли просто им это не нужно. Но вот если это так, то напишите, чтобы я не волновалась. Так, сейчас я почитаю, что вы пишете, и будем прощаться. Я уже вязала по вашим видео оба выреза и скос, поэтому сейчас легче. Идеально, супер. Серьги красивые, опять разные. Да, спасибо, девочки. С каждым интенсивом все понятнее становится. А вы заметили, я вот не знаю, заметили вы или нет, но я заметила, что я, по-моему, понятнее стала объяснять, рассказывать всю эту информацию. Мне кажется, я стала как-то более четко давать информацию, и я замечаю, что мне тоже легче стало, легче вам это передать. Скос легкотня в итоге получается страшно только в начале. Ой, так совсем, правда. У меня такие красивые кармашки получились. Скидывайте, пожалуйста, мне фотографию. Тут есть, да, просто это свитер мы вязали с вами в интенсиве, тоже есть все видео на моем YouTube канале, я просто не помню, я там рассказывала вам скос плеча или нет.
Здравствуйте, я успеваю еще присоединиться? Ну, в принципе, если есть желание, можете присоединиться, напишите в директ. В принципе, можно еще успеть, поэтому я не против. Если сильно хотите, да. Будем разбираться и все сдадим. Я в этом уверена. Саша, я не решила, будет ли карман на кардигане, можно ли связать карман-образец для ДЗ. Конечно, вы можете даже не вязать его, я просто отмечу, что домашка выполнена. Главное, чтобы вы мне написали, кармана нет. Я все оставлю себе зеленую отметку, что у вас ваша домашка есть. Либо можете пробный связать. Саша, я уснула под ваш голос, очень успокаивающий тембр. Спасибо, мне многие говорят, что под мой голос засыпают дети. А мне наоборот, он кажется каким-то дребезжащим, ужасно, каким-то раздражающим. И я не могу себя слушать, я какая-то как... какая-то такая вот, ну, просто ужас. Но мне многие говорят комплименты, поэтому я уже спокойна. Сашулька, я в инсту в директ написала, ответь, пожалуйста, как сможешь. Ой, хорошо, я сегодня постараюсь разобрать директ. У меня там, особенно после 8 марта, завал. Но спасибо, мне очень приятно, что так много сообщений. Как посмотреть прошлые видео с этого интенсива на YouTube? Заходите на мой YouTube канал, плейлист «Вяжем кардиган», и там все видео. Выпуск 1, 2, 4, это будет пятый выпуск. Как попасть в ваш Телеграм? Если вы участник интенсива, вы мне должны написать личное сообщение в Телеграме, я скидываю ссылку на канал и на чат. Как найти меня в Телеграме? Я тоже даю эту информацию после того, как вы интенсив оплачиваете. Просто зайдите, почитайте мои сообщения прям вот подробненько, и вы поймете, как туда попасть. Если вы опять же участница, то в закрытом профиле Инстаграм у нас много информации по этому поводу. Большими буквами все посты удобно подписаны, не потеряйте. Зайдите, почитайте. Я все вижу и слушаю. Заканчивала проект, сдам ДЗ на этой неделе. Отлично. Я все вижу, простите. Я читаю, слушаю. Я уже второй интенсив с вами. Что за узор на свитере? Полупатентная резинка. Я впервые в интенсиве, но во всем разберусь. Отлично. Очень четко и быстро объясняете, аж не успеваю. Это меня радует, можно нажать всегда на паузы. Вы все понятно объясняете, спасибо. Как пришить накладной карман, я, скорее всего, покажу на 4-й неделе. Красивый голос, это у всех так, свой голос не нравится. Да, да. Ну что, девочки, 15 секунд осталось, все, прощаюсь, домашку дала, жду ваши все расчеты, вопросы, если будут, пишите. Всем пока, спасибо, что были со мной. Пока.